говорят, А вот он такой, пацаны тут очень красиво проехали. вот он сейчас так же. Ну, да. А что это? Где перчатки? Нету. Скажи ему, что он без перчаток работает. И ниже ленты красной, ниже ленты. Куда он лепит? Так и куда он лепит? Наверх сейчас порвет. Главс, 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 главс. Вау! Под красную. Андер, андер. Red light. А вам так сказали, да? Ранее сказали. Всем, вот именно это дерево, оно с лентой красной. Всем сказал. Пошел перчатки одевать. Да, Это без надо было перчаток работает. такой кадр. Видал главс. Окей, clear. Por arriba, la llanta de atrás, subida arriba. La llanta de atrás, arriba. O sea, desde aquí, a esta altura la llanta, de aquí para arriba, la llanta de la izquierda. Subió completamente, es que estaba con polea, pero siempre estuvo templado allá. Pero más arriba, entonces hicieron de una ta salida. Más arriba, hacia la arboleda.
Ready,